Всем привет, дорогие друзья, меня зовут Главная Мразь Ютуба, и сегодня мы будем считать деревья в лесу. Давно я уже хотел пойти в лес, снять это все-таки, но и вот мое желание, кстати, как бы исполнилось, вот. И начинаем считать с этого дерева. Ну что ж, начнем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 20, 256, 1257, 1258, 1050... Чё? Блять, я сбился.